День народжения Степана Бандеры, члены Миколаевского Сокола, это молодежная, так сказать, организация, ведь значили спалением, то есть сожгли, э, пропорив украинофобских организаций. Какие же украинофобские организации? То есть вот совершен акт хулиганства, нарушение общественного порядка, как минимум. 1 января, я по-русски зачитаю, 2012 года вот эти вот члены организации «Сокол» э, отметили день рождения Степана Бандеры тем, что сожгли флаги украинофобских организаций, которые действуют на территории Украины. Это Компартия Украины, Социалистическая партия Украины, партия Русский Блок и партия регионов. Вот значит, они все это поджигали, партийные знамена вот этих партий. Все это гласно, никто ничего не прячет, все это на глазах у людей. Хулиганство? Да. Срок положен за это? Ну, конечно. Кого-то наказали? Нет, конечно. Как же можно? У нас же соборность, они же незалежные. И вот этот э, деятель у них, Демид Губский, на голосы, э, у нас в руках э, разноцветные флаги организации, которые действуют по-разному, по называются, но у них одна суть. Их объединяет ненависть к Украине. И нет у них врагов э, худших, чем мы. Сведоми украинцы. Господи!